Вольная борьба, бокс, самбо, дзюдо – все эти виды единоборств давно прижились в нашем регионе. В каждом районе республики все больше и больше открываются новые секции. Но есть и спортивная школа, которая работает не первый год. В физкультурно-оздоровительном комплексе сельского поселения Зязика-Вюрт вот уже на протяжении 20 лет коллектив трудится над воспитанием будущих чемпионов. На сегодняшней тренировке ребята трудятся над отработкой технико-тактических действий. Обладать прекрасными физическими данными – это одно, но в дзюдо этого компонента недостаточно. Перед каждым турниром профессиональные дзюдоисты строят план, ведь одно неправильное движение может привести к ошибке, за которой следует поражение. Именно поэтому под чутким присмотром тренеров спортсмены начинают отработку правильного выполнения приемов и бросков. За 20 лет секция дзюдо выпустила немало чемпионов и призеров мира и Европы. С молодыми спортсменами в зале также тренируются и профессионалы своего дела. Призер чемпионата мира Артур Костоев и победитель чемпионата России Джафар Костоев давно уже стали гордостью в спорткомплексе. Даже добившись таких внушительных результатов, спортсмены не намерены останавливаться и готовятся к новым вызовам, а также параллельно помогая и юным дзюдоистам. Занимаюсь дзюдо с 2001 года, получается. Это уже, получается, 17 лет пошли. Уже сейчас в мае 17 лет будет. Я выступал на таких соревнованиях, как чемпионат Европы, Кубки Европы, Кубки мира выступал. Почему выбрал именно дзюдо? У нас сосед был всем известный дзюдоист Асап Костоев. И он начал побеждать там, на соревнованиях, там выиграл чемпионат России, чемпионат Европы. И нам тоже захотелось с братом, тоже пошли в дзюдо, записались тоже. То есть нас дядя записал, если сказать точнее. Даже не знаю, в принципе, все виды спорта хорошие. Там, что касается именно дзюдо, в чем преимущество, мне кажется, там, как сказать, во-первых, экипировка, там все закрыто, там все тело закрыто, как полагается у нас там. Во-вторых, очень интересный технический вид спорта. То есть тут не обязательно стоять там и физикой совершать, нужно думать, там быть разнообразным, нужно быть. Ну, каждый по-разному готовится. Там, то есть нельзя даже сказать, вот, сесть и сказать, вот, что так и так нужно. У каждого спортсмена свои подходы, там каждый по-разному настраивается, по-разному готовится к соревнованиям. Мы помогаем молодым ребятам, которые приходят в этот зал. Мы бывает показываем, там мастер-классы делаем, приходим там утром, то есть можем прийти, в 8 часов у нас первая группа, самая маленькая, приходим, показываем броски там. Они с удовольствием смотрят на нас, учатся там. И мне кажется, это очень полезно для них. Именно дзюдо я выбрал в первую очередь, я думаю, потому что меня отец сюда создал, а вот для отца и для меня с самого начала мотивацией был это мой дядя Асап Костоев. Он достиг больших результатов, таких как он 6-кратный чемпион России по мужикам и 6-кратный чемпион Кубка мира. И так же, как и он, в этом зале выросло очень много спортсменов, таких как Альберт Костоев, серебряный призер мира, его брат Артур Костоев, бронзовый призер Европы, Юсуп Аксагов, Акбар Бейсагуров. Ну, очень много титулованных спортсменов. Как бы с самого детства, смотря на них, вот так и началось наше дзюдо, скажем так. А я участвовал
на первенство России был первым и третьим. Также занимал первые места на Кубке Европы и на первенстве Европы в Финляндии 2016 года. На данный момент мы тренируемся 2 раза в день. Утром качка, вечером отработка. Каждый день разная работа. Готовимся на данный момент к отбору СКФО. Лично я готовлю сейчас на Кубок Европы, который будет проходить в апреле в Санкт-Петербурге. А так пацаны отсюда, с этого зала, готовятся на СКФО, на отбор России среди мужчин, который будет проходить в сентябре. У нас новоиспеченный олимпийский чемпион. С этого времени я заметил, молодежь начала подтягиваться. И дети всех возрастов, в нашей республике и так был вид спорта дзюдо популярен. Тренировки в зале проводятся 5 раз в неделю, а каждый тренировочный процесс расписан поминутно. Помимо кроссфитов, отработки бросков и работы над выносливостью, здесь также проводят и спарринги. С каждым днем желающих тренироваться в зале становится все больше и больше. На сегодняшний день секцию дзюдо здесь посещает более 400 ребят, каждый из которых приходит с одной целью – добиться самых больших высот. У нас в секции дзюдо только занимаются 4 группы у нас, с 8 до 10, с 10 до 12, с 3 до 5, с 5 до 8. 3 группы занимаются. Но в этих группах у нас 406 человек занимаются на сегодняшний день. У нас могло бы их больше быть, добираться тяжело, в связи с этим затруднения у нас. Мы сейчас благодаря руководству нашему построили в Верхних Челоках ФОК, и они помогают нам. И этим детям, которые сегодня не могли добираться, и которые не могут добираться за Язык, они там занимаются. Там тоже хорошие специалисты, бывшие мои ученики работают. То есть скоро будет конкуренция, я думаю, что этому залу тоже будет конкуренция. И в Седахе тоже у нас открыта школа, там тоже хорошие ребята приезжают. Мы каждый вторник, пятницу собираемся здесь. Одних я вывожу в Назрань, основных ребят, а остальные здесь мы проводим с 5 до 9. Борьба у нас. Всячески стараюсь завлечь детей в эти залы. Для чего? Для того, чтобы они не занимались плохими делами, чтобы они какую-то лепту приносили для нашего народа, для нашей республики и в целом России. Стараемся делать, но, конечно, еще если помогали бы родители, было бы еще лучше. От того, что я один стараюсь, я могу там одного-двоих, а если с помощью родителей мы могли больше захватить. Вечерняя группа у меня около 100 с лишним человек занимается с 5 до 8 часов вечернее время. Столько детей у нас. И вот так мы могли каждую группу охватить этих детей и больше могли охватить. Тренера у нас есть, специалисты у нас есть. Только желание должно быть родителей и детей. Тренировки ежедневно проходят у нас. Дети, посещаемость очень хорошая. Именно утренняя и вечерняя группа насыщенная. Тренировки разнообразные. День борьбы у нас проходит 2 раза в неделю. Отработочные дни также 2 раза в неделю. И ОФП, и игровые также бывают. Разбит на неделю. И каждый день свой тренировочный план. Борьба, ОФП и отработка. Именно ребята, которые занимаются спортом, также учатся, у них времени не бывает, чтобы пойти где-то погулять, что-то натворить, что-то не то сделать. Это очень-очень важно, и мы агитируем, собираем детей, даже бывает, собираемся в школу, там бывают мастер-классы всякие в залах разных по республике, по всем республикам.
И проводим такие мероприятия даже с олимпийскими чемпионами, чемпионами мира, с спортсменами нашими. Пытаемся завлечь нашу молодежь. Будущее будет, да, в Энделе. И олимпийские чемпионы тоже обязательно должны быть, так как у нас раньше было именно секции дзюдо меньше. Мы знаем, это года 2 назад открылась секция тоже. 3 группы также функционируют в Верхних Очелуках. Также открылся зал в Назаране. Мы знаем, имени Хасана Халмурзаева открылась. Дзюдоистов после олимпийского нашего чемпиона реклама была очень серьезная, очень сильная. Много детей, даже взрослых, пришли во все залы в республике. И залы, можно сказать, забиты, группы забиты полностью. Для желающих заниматься спортом в комплексе созданы все условия. Заслуженный тренер России Руслан Аксагов, как никто другой, понимает, чтобы добиться результата в спорте, необходимы хорошие условия. Именно поэтому, помимо спортзалов, здесь также был построен и бассейн. По окончанию тяжелых тренировок ребята могут восстановиться, поплавав в теплой воде. И нельзя забывать и то, что плавание – это прекрасный способ улучшить свою выносливость и кровообращение в организме. Здесь развиваются все мышцы, развиваются, легкие развиваются. Она необходима для спортсменов. Поэтому мы, особенно тех ведущих наших спортсменов, их заставляем плавать. По 40 раз, по 50 раз они туда-сюда проплывают. И прям чувствуется, растут они перед твоими глазами, и результат добавляется у нас. И вот этих молодых тоже мы привлекаем, чтобы они плавали. Мы бы еще хотели, чтобы содержать этот бассейн очень тяжело, химия очень дорогой. Хотел бы, чтобы с нашего района жители приходили, плавали. У нас график есть, вывесен ухода, чтобы они приходили и плавали. Где-то если они с этими копейками нам помогали бы, мы могли больше сохранить этот бассейн. А так, сегодня время, как мы знаем, тяжелое финансовым положением. Очень тяжело нам выкручиваться, содержать этот бассейн. А так, в любое время с нашего района могут приходить, плавать, заниматься, оздоравливать свое здоровье. Помимо секции дзюдо, здесь также развивают и бодибилдинг. Местные ребята после рабочего дня приходят в комплекс и оставляют все свои силы, занимаясь любимым делом. Руководство республики уделяет большое внимание развитию спорта. Каждый год ингурские спортсмены продолжают радовать своей республике на соревнованиях всероссийского и мирового масштаба. Одной из самых ярких и незабываемых побед в истории ингурского спорта стала победа Хасана Халмурзаева на Олимпийских играх в Рио. Неудивительно, что после той блистательной победы залы дзюдо начали заполняться юными спортсменами. ФОК построен в 1997 году. 13 декабря я принял его, набор начал делать в 1998 году. За этот период нами подготовлено очень много спортсменов, которые прославляли нашу республику, страну. Этот первый чемпион России, победитель первенства России по самбо стал Костоев Асхаб. И с этого года у нас пошли результаты. Он выиграл Европу, выиграл по молодежи. По молодежи на первенстве мира стал 5-м, там, за выход в финал по ошибке его дисквалифицировали. И автоматически он стал 5-м призером. С следующего года он уже начал выигрывать России по мужикам. Так стал он 5-кратным чемпионом России, 6-кратным чемпионом Кубка мира. Большой шлем выигрывал, Европу выигрывал, командную Европу выигрывал. До 23 в Европе 3-м был. И
среди полицейских был серебряным призером чемпионата Европы. В Всемирном универсиаде стал бронзовым призером. Следующий после него у нас Костоев Артур стал бронзовым призером Европы. Это крупные результаты России. Призером был. За ним тот же год Аксагов Юсуп стал серебряным призером России. Поехал на Европейский олимпийский фестиваль. Олимпийский фестиваль выиграл. В следующем году у нас Костоев Альберт стал двукратным призером Европы, серебряным призером мира стал по молодежи. Габасов Имранбек неоднократный победитель, призер первенства России, чемпионат России, неоднократный призер Европы, Кубка Европы. И в прошлом году у нас Костоев Джафар стал победителем первенства России по юношам. Выиграл 3 раза Кубок Европы, выиграл и Европу выиграл. И в том же году стал серебряным призером, бронзовым призером первенства России среди молодежи. У нас основной вид, акцент мы делаем на дзюдо, так как в нашем районе, как мы знаем, Малгобеки вольная борьба у нас неплохо развита, а в селе, в Зязик-Юрте, неплохо развито на дзюдо. То есть по дзюдо у нас считается одна из лучших результатов республики. Вот у нас на сегодняшний день лидирующие это 2 брата Халмурзаевых, очень перспективные. Я думаю, что у нас они на следующей Олимпиаде в 2020 году будут участвовать. И с нашей школы у нас растет тоже Байсангуру Акбар. Он выигрывал по молодежи 2 раза России выиграл. В прошлом году был чемпион России среди взрослых. Очень перспективный. И вот Костоев Джафар тоже перспективно у нас. Но я думаю, что на эту Олимпиаду, может быть, и с этого зала могут и не попасть, могут и попасть. Физкультурно-оздоровительный комплекс сельского поселения Зязиков-Юрт начал функционировать в 1997 году. За это время воспитанники Руслана Аксага завоевали все возможные титулы чемпиона России, Европы и мира. А возможно, в скором времени кто-то из этих молодых спортсменов принесет в зал первую олимпийскую медаль.